Привет, это радио Вашингтон. У микрофона Данила Гальперович. В ближайшие несколько минут мы с коллегами расскажем вам самые важные новости о войне в Украине и ее глобальном контексте. Это подкаст «Украина. Что происходит?». И вот его главные темы. Российский удар по Одессе, пожары в городе, пострадали 3 подростков. Потери России в войне, новые данные от британской разведки. Кому достанется Запорожская АЭС, судьба украинской атомной станции как часть возможной сделки Киева и Вашингтона. Евросоюз не принимал решения отказаться от конфискации замороженных российских активов. Как сообщает Генпрокуратура Украины, вечером 20 марта вооруженные силы России осуществили массированный удар боевыми беспилотниками по Одессе. Были атакованы объекты гражданской инфраструктуры. С подробностями Ксения Туркова. Утром 21 марта спасатели опубликовали фото и видео последствий массированной атаки российских дронов на Одессу. Известно о пострадавших, среди них 3 подростков. Одесская активистка Юлия Городецкая сейчас находится в Нью-Йорке, но, по словам ее друзей и родных, это была одна из самых страшных российских атак. Одесситы и все, кто пережил сегодняшнюю ночь в Одессе, судя по всему, это был и чешский президент Петр Павел, говорят про то, что это была одна из самых страшных ночей, в принципе, с начала войны. Говорят, что, очевидно, русские поменяли тактику атаки дроновой, и что сегодня ночью впервые была испробована тактика, которой наша ПВО оказалась не готова. Они начинают атаковать с высоты 2-2,5 километра, и наши мобильные огневые группы просто не достают. В городе в результате атаки дронов вспыхнули пожары, горели торговый центр, магазины, поврежден многоэтажный дом, рассказывает Юлия Городецкая. Практически полностью сгорел гигантский строительный магазин «Эпицентр». Попали в Таировское кладбище, Новогородское кладбище. Там уничтожено полностью 30 могил. У меня там дедушка похоронен. Мне, честно говоря, даже страшно читать, какие номера. Я еще не сравнивала, не смотрела, на каком участке мой дедушка, на каком прилетел. Могил нету, там все так вот снесено. Атаки на Одессу усилились именно в последнее время, когда активизировался переговорный процесс, отмечает Юлия Городецкая. С тех пор, как начались переговоры, во-первых, участились обстрелы, во-вторых, они стали какими-то совершенно чудовищными. Как будто бы Путин как-то особо насмехается над тем, что он пообещал ничего не обстреливать и заключать мир. Все спрашивают, это уже мир или еще нет? По словам Городецкой, большинство одесситов не верят в скорое перемирие, хотя слабая надежда у кого-то еще остается. Многие втайне надеются, но немногие верят в то, что результат реален будет. Потому что Путин уже много раз обещал что-то Украине, и каждый раз обещания свои нарушал. Поэтому людей, которые верят в то, что перемирие наступит на самом деле, крайне мало. Добавлю, помимо Одессы, удару подверглось и Запорожье. Там пострадали 6 человек, среди раненых есть ребенок. Рассказывала Ксения Туркова. Как раз во время российского удара с визитом в Одессе находился президент Чехии Петр Павел. Об этом сообщил вице-премьер по восстановлению Украины Алексей Кулеба. Процитирую его сообщение. Встретились в городе Одесса, которую каждую ночь терроризирует Россия. Как раз во время нашей встречи РФ запустила 3 группы шахедов на город, написал Кулеба в телеграм-канале утром 21 марта. На удар по Одессе уже отреагировали европейские лидеры и политики. Президент Франции Эммануэль Макрон осудил последние атаки дронов России на города Украины, заявив, что Кремль на самом деле не разделяет стремление к миру, о котором заявляет. Макрон выразил поддержку украинскому народу в сети X, и вот цитата: «Прошедшей ночью Россия в очередной раз показала, что искренне не разделяет стремление к миру». Кроме того, посол Евросоюза в Украине Катарина Матернова осудила российские удары и заявила, что это свидетельствует о том, как выглядит мир, обещанный Кремлем. Европа тем временем продолжает обсуждение помощи Украине, и некоторые медиа сообщили, что российские активы Европа якобы конфисковывать уже точно не будет. О том, что это не совсем так, а также о других вопросах, которые возникают у журналистов к руководству Евросоюза, рассказывает наш специальный корреспондент в Брюсселе Валентина Васильева. По итогам встречи лидеров стран ЕС в Брюсселе в четверг у журналистов возникло много вопросов. Первый – что с планом Каи Каллас, который предполагал выделение на военную поддержку
поддержку Украины 40 миллиардов евро в 2025 году. По сути, Каллас предлагала странам Евросоюза скинуться на помощь Киеву пропорционально своему экономическому весу. Так, по мнению главы дипломатии ЕС, было бы справедливо. Однако сначала план заблокировала Венгрия, которая вообще не хочет выделять никакие деньги на военную поддержку Украины, а затем против идеи выступили ряд других стран, в том числе Франция и Италия. Им не понравилось, что взносы предлагается рассчитывать от валового национального продукта, а значит, в реальных цифрах крупные экономики должны выделить на поддержку Киева гораздо больше, чем более маленькие страны. Согласно нашим источникам в дипломатических кругах, план сочли недоработанным и непродуманным изначально, но это не значит, что от поддержки Украины отказались. Напротив, страны ЕС договорились помогать Киеву в рамках других законодательных инициатив. Как рассказал глава Евросовета Антонио Кошта, 2 недели назад ряд стран ЕС уже дали обещание военной поддержки Украины на сумму 15 миллиардов евро, и эта цифра, вероятно, будет расти. «Мы продолжим изучать возможности, как увеличить поддержку Украины», заявил по итогам саммита Кошта. Как рассказал нам источник в европейских дипломатических кругах, сейчас Каллас займется тем, чтобы аккумулировать из этих уже обещанных 15 миллиардов 5 миллиардов евро на боеприпасы. Срочный запрос, который озвучил на встрече лидеров стран ЕС Владимир Зеленский. Второй вопрос, который возник у журналистов, что с конфискацией замороженных российских активов. В четверг в СМИ разошлась информация, что от идеи изъятия средств полностью отказались. Оказалось, это вовсе не так. В декларации по итогам саммита страны заявили о готовности увеличивать давление на Россию, в том числе с помощью будущих санкций. Отдельной строкой в документе прописано, что замороженные российские активы в ЕС должны оставаться замороженными до тех пор, пока Россия не прекратит агрессивную войну и не компенсирует нанесенный ущерб. По данным наших источников в дипломатических кругах, страны специально прописали это в документе, чтобы подчеркнуть необходимость сохранять санкции в случае, если в июле Венгрия, например, вновь попытается наложить на них вето. Как сообщили мне 2 европейских дипломата, замороженные российские активы являются важным рычагом влияния для Евросоюза в потенциальных мирных переговорах, и Брюссель не хочет терять его. Также активы должны оставаться замороженными для того, чтобы доходы от них обеспечивали кредит на сумму 50 миллиардов долларов, предоставленной Украине странами Большой Семерки. Что же касается конфискации замороженных российских активов, согласно нашим источникам в Брюсселе, у стран Европы по-прежнему нет единства по этому вопросу, но это не значит, что от идеи отказались. Рассказывала Валентина Васильева. Тем временем появились новые данные о российских потерях в войне против Украины. По сообщениям совместного проекта BBC и Медиазоны, ведущих учет смертей российских военнослужащих по открытым источникам, по состоянию на 21 марта установлены имена почти 100 тысяч, или точнее 99 113 российских военных, погибших в Украине с начала открытого вторжения. Больше половины потерь – это люди, которые с военными структурами до начала вторжения были не связаны никак, и они пошли на войну после ее полномасштабного начала, а большинство из погибших за последние месяцы – это добровольцы. Свои выводы о потерях России делает и Минобороны Великобритании, с материалами которого знакомился наш военный обозреватель. Составным элементом тумана войны России с Украиной остается оценка потерь. Традиционно враждующие стороны склонны преувеличивать потери противника и преуменьшать собственные. И Россия, и Украина не публикуют детальных сводок о своих убитых, раненых, попавших в плен, пропавших без вести, больных и дезертировавших. Поэтому так ценны сторонние оценки, основанные на разведданных. Британское министерство обороны сообщило, что после вторжения в Украину вооруженные силы России потеряли примерно 900 тысяч человек. Из них около 200-250 тысяч убитыми. Цитата. «Это крупнейшие потери России со времен Второй мировой войны». Конец цитаты. Аналогичную оценку российских потерь приводит и Генштаб ВСУ. Это огромное количество, если учесть, что перед началом вторжения численность вооруженных сил России составляла около 1 миллиона человек. Естественно, с учетом флота и иных родов войск, которые не принимали и не принимают участие в военных действиях с Украиной. По сути, ВСУ практически полностью уничтожили регулярную армию России. На смену профессиональным военнослужащим пришли немолодые, нездоровые и имеющие большие проблемы с законом люди.
В свою очередь, русская служба BBC и издание «Медиазона» оценивают российские потери по информации из открытых источников. Например, в сообщениях в соцсетях, публикации медиа, фотографии надгробий и мемориалов. Согласно их данным, по состоянию на 13 марта известны имена почти 98 тысяч убитых российских военных. А расчет о получении наследства военнослужащих был российскими госорганами проведен примерно 165 тысяч раз. То есть эти данные примерно совпадают с оценкой британского Минобороны. Для сравнения, во время обеих чеченских войн, которые в общей сложности продолжались около 12 лет, по западным оценкам безвозвратные потери России с учетом убитых, умерших от болезней и в результате несчастных случаев в зоне боевых действий составили от 10 до 50 тысяч человек. По официальным российским данным были убиты чуть более 2000 военнослужащих. В декабре прошлого года президент Украины Владимир Зеленский впервые назвал данные украинских потерь. По его словам, Украина потеряла 43 тысячи убитыми и 370 тысяч ранеными. То есть на одного убитого солдата ВСУ приходится примерно 5 убитых российских солдат. Однако Россия сохраняет возможность продолжать агрессивную войну, не считаясь с потерями, поскольку имеет втрое больше мобилизационный потенциал и способна привлекать войска союзной Северной Кореи. Кстати, потери северокорейского контингента также очень высоки. В Россию были направлены 12 тысяч солдат, менее чем за 5 месяцев они потеряли убитыми от 1 до 2 тысяч человек. Военный обозреватель радио «Вашингтон» о российских потерях по данным разведки Соединенного Королевства. Между тем, в американских медиа сообщают, что финансирование программы США, отслеживающей судьбы тысяч украинских детей, предположительно похищенных и вывезенных в Россию, было прекращено. Более 15 законодателей в Вашингтоне обратились к госсекретарю Марко Рубио с призывом уточнить судьбу базы данных с уже собранной информацией о судьбе детей. Они опасаются, что важная информация может быть уничтожена после прекращения программы. Алексей Горбачев с подробностями. Данные о похищенных детях имеют решающее значение для усилий Украины по их возвращению домой. Заморозка иностранной помощи поставила под угрозу и, возможно, полностью лишила исследователей возможности информационно поддержать Украину на этом направлении, говорится в письме, детали которого приводит NPR. Отвечая на вопрос издания, представитель Ельского университета подтвердил, что финансирование программы гуманитарной исследовательской лаборатории Ельской школы общественного здравоохранения, занимавшейся в том числе расследованиями похищений детей России, было прекращено. Конгрессмен-демократ от штата Огайо Грег Лэнсман, подписавший письмо в Госдеп с просьбой разъяснить происходящее, заявил, что, цитата, «собранные данные крайне важны, поскольку для того, чтобы вернуть детей, люди за столом переговоров должны иметь возможность сказать: мы знаем, где находятся эти дети». Лэнсман добавил, что без этих данных возникают серьезные опасения о возвращении детей обратно в Украину. В среду представитель Госдепартамента Тэмми Брюс заявила, что данные существуют и они не были удалены. Госсекретарь Марко Рубио ранее на неделе также сообщил, что в ходе переговоров Трамп и Зеленский обсудили судьбу пропавших в ходе войны украинских детей, включая тех, кто был похищен. Президент Трамп пообещал тесно сотрудничать с обеими сторонами, чтобы обеспечить возвращение этих детей домой, заявил Рубио. Это заявление, впрочем, расходится с действиями администрации Трампа. В частности, как сообщило на этой неделе издание «Вашингтон-Пост», решение Белого дома о прекращении финансирования программы по расследованию военных преступлений привело к прекращению передачи доказательств прокурорам, занимающимся расследованием нескольких уголовных дел, включая выданный ордер Международного уголовного суда на арест российского президента Владимира Путина за незаконную депортацию детей с оккупированных территорий Украины. Кроме того, исследователи утратили доступ к ценным данным, включая спутниковые снимки и биометрическую информацию, позволяющую идентифицировать местоположение и личности до 35 тысяч украинских детей. В беседе с изданием «Вашингтон-Пост» исследователь проекта на условиях анонимности заявил, что администрация Трампа по некомпетентности или же намеренно поставила под сомнение 3 года работы и $26 миллионов, которые были потрачены
потрачено американскими налогоплательщиками на сбор доказательств о военных преступлениях россиян. Напомним, что ранее украинский президент Владимир Зеленский заявил, что любое соглашение о прекращении огня должно включать возвращение России пропавших украинских детей и привлечение виновных к ответственности. Проект Conflict Observatory, созданный под эгидой Бюро по вопросам конфликтов и стабилизации при Госдепартаменте, начал исследование предполагаемых военных преступлений России в мае 2022 года. Работа лаборатории Ельского университета стала основой для 13 публичных отчетов о действиях России во время вторжения в Украину и привела к выдвижению 6 обвинений Международного уголовного суда против российских официальных лиц, включая Путина. Напомним, что принудительное перемещение украинских детей в Россию стало одним из наиболее циничных и болезненных аспектов этой войны. В 2022 году Путин подписал указ, упрощающий россиянам усыновление украинских детей, а уполномоченная по правам ребенка России Мария Львова-Белова также усыновила украинского ребенка после начала полномасштабного вторжения. Рассказывал Алексей Горбачев. Мы помним, что 19 марта Трамп и Зеленский пообщались по телефону, и после этого министр энергетики США Крис Райт заявлял, что Соединенные Штаты могут взять на себя управление украинскими электростанциями, если это поможет обеспечить прекращение огня и принести мир. Ну и согласно заявлению администрации США, сам президент Трамп предлагал Зеленскому во время телефонного разговора, чтобы США могли помочь управлять, а возможно и начать владеть украинскими атомными электростанциями. На вопрос Fox News о том, как это будет работать, Крис Райт говорил: у нас есть огромный технический опыт в Соединенных Штатах для управления этими станциями, я не думаю, что для этого нужно непосредственное присутствие на станциях. Однако вот что говорит по поводу этого предложения сам Владимир Зеленский. Все атомные электростанции принадлежат народу Украины. Это государственные электростанции, это не частная собственность. Президент Трамп меня спросил, что вы думаете об этой станции, и я ему сказал, что если она не будет украинской, она не будет ни на кого больше работать. Это будет незаконно, она не сможет. Мы не можем просто так распоряжаться этой станцией, потому что она государственная. Если американцы думают об этом, думают, как найти выход из этой ситуации, хотят забрать станцию у русских и хотят ее модернизировать, инвестировать в нее, это другой вопрос. Он открытый и можем об этом говорить. Но вопрос собственности мы точно с президентом Трампом не затрагивали. Президент Украины Владимир Зеленский. Последний материал нашего сегодняшнего выпуска – это рассказ о том, кто в России противостоит агрессии этой страны в Украине и за это беспощадно преследуется российскими властями. 16 лет за посты в соцсетях. Диссидент советских и российских времен, 67-летний Александр Скобов, был в пятницу приговорен именно к такому сроку за свои посты в социальных сетях. В своем последнем слове он сравнил президента России Путина с Гитлером и выступил в поддержку Украины. Вот его история. 67-летний Александр Скобов пережил аресты 70-х, карательную психиатрию и обвинения в антисоветской агитации. Он был фигурантом последнего дела об антисоветской агитации, которое закрыли в 1989 году. Нынешняя власть обвиняет его в оправдании терроризма. Поводом для уголовного дела стала причастность диссидента к форуму «Свободной России», а также его пост о взрыве на Крымском мосту. С самого начала полномасштабной войны России против Украины Скобов активно высказывался против агрессии и не собирался вести себя тише. В интервью изданию «Холод» в мае 2023 года Скобов рассуждал. Почему я считаю правильным не уезжать и явно подвергать себя риску репрессий и ареста? Вот последнее объяснение, которое я для себя придумал. Я стремлюсь к тому, чтобы мой голос вливался в коллективный голос российской политической эмиграции, которая убеждает западное общественное мнение, элиты в необходимости наращивать военную помощь Украине. То, что я остаюсь в России, придает несколько больший вес моим словам. Не думаю, что сильно больший, но хоть немного. Я надеюсь, что эти мои слова хотя бы отчасти отливаются в те пули, которые получают вооруженные силы Украины в виде западной помощи. А если меня арестуют, это придаст еще больший вес моим словам.
Значит, будет еще больше пуль для ВСУ. Скобова задержали дома у его друга-диссидента, 77-летнего правозащитника Юлия Рыбакова. Силовики увели Скобова, который очень плохо видит, без очков и без лекарств от диабета, отправили в СИЗО, а после неожиданно этапировали. Он оказался в Сыктывкаре. В суде Скобов отказывался отвечать на вопросы и вставать перед судьей. Суд в России давно доказал, что является придатком нацистской тирании, и искать у него справедливости бессмысленно. Возраст и состояние здоровья не позволяют мне отдать жизнь за свободу Украины. Отдать жизнь за свободу Украины я пришел в путинскую тюрьму. Мой фронт здесь. Прокуратура просила для Скобова 18 лет колонии строгого режима. В итоге его приговорили к 16 годам лишения свободы. Первые 3 года срока Скобов должен провести в тюрьме. Суд также назначил ему штраф в размере 300 тысяч рублей и запрет в течение 4 лет после освобождения администрировать сайты. Этим материалом мы заканчиваем подкаст «Украина. Что происходит?», подготовленный журналистами радио «Вашингтон». Если вы следите за событиями в Украине и за тем, кто и как пытается остановить войну, подписывайтесь на наш канал и слушайте нас на платформе «Эхо». Спасибо за внимание и до встречи.